есть на свете такие счастливцы и счастливицы, которые родились прямо в самый праздник. И у нас тоже есть такой счастливый человек. Это наша Галина Сливко. Ну, с ним тяжело будет петь пока. Она не будет петь. Посмотри, ой, какая красота, девочки. Спасибо большое, мои дорогие. Ноги и лето. Спасибо, спасибо. А теперь наш ансамбль хотим поздравить нашу Галочку. Все знают, что это наш единственный организатор, руководитель нашего ансамбля. Человек очень отзывчивый, добрый. Наша железная леди, но с очень ранимой, нежной, любящей душой. Желаю просто радоваться жизни и каждый день с улыбкой встречать. Уметь не расставаться с оптимизмом, любить, стремиться, верить и мечтать. Пусть звезды станут талисманом, пусть распускаются цветы, пусть счастье льется океаном и пусть сбываются мечты. Желаю сказочных мгновений, сюрпризов, дней без суеты, любви безумной, комплиментов, чудес, улыбок, красоты, которая у тебя есть. Спасибо. Тебе желаю в день рождения, пусть будет светлым этот год. Пусть посещает вдохновение и солнце спрячет от невзгод. Спасибо, девочки. Спасибо большое за поздравления, за хорошие слова. А теперь наш музыкальный подарок для Галочки. Композитор Гармазов, стихи Гарина. Мы вдвоем. Тихо в доме свет погашен, спят спокойно дети наши. Скоро сыну в школу в первый раз. Годы бешено несутся, не успеешь оглянуться, и сыночек улетит от нас. Годы бешено несутся, не успеешь оглянуться, и сыночек улетит от нас. Видишь, дочке что-то снится, вот как бегают ресницы, хоть бы ей приснился сон цветной. Повзрослеет дочка наша и рукою нам помашет, и уйдет однажды в дом чужой. Повзрослеет дочка наша и рукою нам помашет, и уйдет однажды в дом чужой. Давай шампанское откроем, за детей, за нас с тобою, за новый век. И потом, когда-нибудь потом, после маленькой разлуки, соберутся наши внуки, и помолодеет старый дом. После маленькой разлуки, соберутся наши внуки, и помолодеет старый дом. Давай шампанское откроем, зови.
идей за нас с тобою, за новый мир, за старый дом. За окном танцует вьюга, не прожить нам друг без друга, мы вдвоем. С любовью, Галине. 8 марта 2021 года. Лена, Таня, Мила, Нина. Спасибо вам за сердце золотое и за талант учить и увлекать, за то, что вы без устали готовы души частицу детям, то бишь нам, отдавать. Желаем вам в весенний этот праздник здоровья, вдохновения, добра. Пусть будет ваша жизнь всегда прекрасна, на счастье и на радости щедра. Спасибо, спасибо, мы любим, поздравляем. Да, я хочу, где эта красивая красота? Вот, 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 вот. Тихонько только. Да. Девочка, вот, ты только отсюда пила. Да. Девочка, если мы придем, ты будешь в другой чашке пить. Да. Девочки, ну такую красоту, конечно. Я мне муж такую же подарил, так я за этот год два раза только пила, боюсь разбить. Да, страшно, красивая, очень красивая. Вот, на, сюда, это тоже модная сумочка вместе с... Спасибо. Это надо сразу туда укладывать. Здорово, на, укладывай. А я туда... Не расти так... Для блюдца тоже свои. Не, вот я говорю, когда улыбаюсь. А если вы улыбайтесь всю дорогу. Всего смайл спасибо, говорите. Спасибо вам большое всем. Всей души. И давайте выпьем за вас. Ладно, Лена, говори. Девочки, говори, за вас пьем. Вам, от вас многое зависит. И в семье, и вообще. Без женщин жить нельзя на свете. Мы ваше счастье. Ты наше счастье. Сильно, да? Вы наши звезды, как сказал поэт. Эмма. Я тоже люблю слушать, я обожаю. Я теперь все время намазку эту делаю, очень спасибо. Нравится всем. Что за намазка? Ну, кто тебе скажет? А Коля что? Меня научил. У нас личность творческая. Вот. Я хочу тебе успехов в твоем творчестве, чтобы ты нас вот так вот поддерживала и собирала. Чтобы не давала нам засохнуть, вот в этом плане тебе здоровья, успехов и живи долго и радуй нас. Спасибо, спасибо, девочки. Давай, спасибо, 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 Лена. А я молода девчина, ай, болезна знала. Солнце, не
внизу. Салочка. Спасибо, я выпил, закусил внизу. Это я делаю, сделай раз, сделай два, делай три. Нет. Цветы мои видны? Ой, хорошо. И цветы. Ой, стол. Стол. Будет. Видно нас хорошо? Завтра 8. О, вот так, отлично. Обязательно. А что, вы уже трезвый раз? Я, Ванька, пока еще трезвый. Сейчас она примерится. Давай, давай, только руку опусти, руку опустите. Вот так, все, хорошо. Девочки, я вас тоже вижу. Только, Мила, ты чуть-чуть назад, а Нина вперед. Нина! Вперед, вот так, все. И на меня смотрите, на меня смотрите. Галочка, я хочу выпить за тебя. За твое материнское. За подругу. Подождите, дайте мне сказать, а? Галя, фотографируй нас. Я молчала всю дорогу. Смотри в объектив. За твое материнское счастье. Ты еще дважды бабушка. Трижды. Трижды бабушка. Ты что? Вот. За твое счастье, что ты такая бабушка хорошая, что ты много уделяешь внимания внукам своим. Вот. И с Колей вы меньше, чем хотелось бы сейчас. Да, все время ездите везде. И за твое счастье, за личное счастье, за твое. Будь всегда такой же жизнерадостной, трудоспособной, творческой личностью. Спасибо. Я выпьем за это. Давайте выпьем. Да, он у нас и помощник. Что нет, да. Ну, фотограф, кто у нас? Что, Маша? Оператор. Через силу. Ну, не важно, через силу. Не важно, через что, Коля. Ой, что у нас есть. Спасибо тебе огромное. Галя, ты его не... Так, не влази в пост. Спасибо тебе. Что ты можешь дома сидеть просто? Ну, не можно остановиться. Батька, с большим удовольствием. Чего? Я ему отвечаю. Так, говорит, вот. Лена, говори. Старшие товарищи перебиваешь. Ну, говори. Галя, смотри, что ты его не обижала нам. Да. Вот, здоровья тебе, Коля. И чтоб вы вместе были еще долго-долго. Не, она уезжает, прости. Ничего, она приедет. Не, ничего, Коля. Что ей тут плохо? Коля, через месяц. Чем она поедет, нам и сидеть хорошо. Не Коля. Давайте за вас, ребята. За вас. Будьте здоровы. Терпение. Галя, не верю. Жизнь как лодка качается, берегов бьется нить. Но не нужно печалиться, нужно жить, нету жить. Нас разносит течение, годы волны бегут. Но опять дни рождения вместе нас соберут. С днем рождения, с днем рождения, нужно выпить без сомнения. За любовь и фарт, за души азарт и желаний всех исполнение. С днем рождения, с днем рождения, нужно выпить еще без сомнения. За друзей и дам, за любимых вам, за здоровье и вдохновение. Все невзгоды забудутся, нет для грусти причин. И случатся, и сбудутся толстый все как один. За простое и сложное наливай до краев. Выпьем мы за хорошее и по-новому.